Добро пожаловать! Он там! Осень. Это пора года, когда теряется ощущение времени, пространства и даже сама вечность, позабыв о своем величии, проливается на душу чем-то теплым и волшебным. Умолкли трели птиц и дремлют в дымке парки. Лишь шепот листьев обрамляет скверов тишь. Рябины зреют, грозди тянут, как подарки. Пред красотою лип едва ли устоишь. Осины нежности полны, трепещут ивы, плоды каштанов разлетаются, хрустя. Стоят дубы, скрипя, но статью горделивы, своих шикарных крон объятия распустя. Дыханье паром растворяется в прохладе и опадает наземь каплями росы. Лианы диких лоз рябеют, свесив пряди. Весь мир застыл, и будто замерли часы. Проникновенны ранней осени мотивы, где в каждом шорохе акценты волшебства. Дни вдохновлены, хоть случаются дождливы, но от чудес поры кружится голова. Мне так нравится осень, ее дивные краски, желто-алые косы и тоскливые сказки. Ведь как здорово в парке с ветром в танце кружиться и в ракит золотой арки среди лоз раствориться. Слушать звуки природы по листве, даль шагая, небо грозного своды полной грудью вдыхая. И, собрав букет листьев, принести домой солнце. Их заря так лучисто освещает оконце. Золотая осень листья разбросала. На опушке леса раскраснелся клен. Теплых дней осталось в октябре так мало. И с березкой тихо обнимался он. Взмахивал ветвями, вспоминая лето. Солнечное чудо высоту небес. Ласковые краски раннего рассвета. Мягкие туманы и зеленый лес. Как купались вместе с буйною грозою, танцевали кроной бешеный фокстрот, умывались утром свежую росою, полоскали с ветром синий небосвод. Убежало лето, потускнела просень, стали дни короче, тяжелей туман. И уже хозяйкой разгулялась осень, примеряя к лесу яркий сарафан. Листики роняя, клен кружит березку, полыхает в воле огненный костер. Робко поправляет ветер им прическу, осторожно гладит золотой ковер. Октябрила осень желто-красной краской, на подол бросала листьями поклон. На опушке леса бережно и с лаской обнимал березку покрасневший клен. Говорят, что осень — это грусть, рыжая, холодная расплата. Дождь идет, слезинки, ну и пусть, ты не верь, что осень виновата. Ветер обрывает желтый лист, лето так меняет свои платья. Слушать ветерка осенний бриз, и продрогнув хочется в объятья. Мы станцуем с ней последний вальс,
и уйдет ненужное сомнение. Пусть сияет красками для нас, в душах наступает упоение. Спасибо, что были с нами. Надеюсь, что вам понравилась наша экскурсия. Нам будет очень приятно, если вы поставите лайк и напишите свои впечатления о видео в комментариях. А те, кто еще не с нами, мы предлагаем подписаться на наш канал, и мы будем вместе путешествовать по одному из красивейших и прекраснейших городов планеты – Лондону. Всем всего самого доброго, мира и процветания. Увидимся в следующем видео. Бай!